Приветствую вас, друзья, на своем канале. Сегодня вот решил маленечко подремонтировать машинку. Появился такой характерный звук при торможении. Сзади барабанные тормоза. Такой вот, знаете, такой как кряхтит. Вот, похоже, где-то колодочки шоркают об защиту. Сейчас разберу, и вам как бы покажу, что же нужно делать, если у вас появился такой же характерный звук при торможении. Так, сначала мне нужно снять колеса. То есть одно колесо открутить вот эти гайки и снять. Вот я не знаю, будет вам слышно или нет. Слышите, наверное, да? Звук такой. Вот. И когда тормозишь, звук совсем другой. Он такой делает. Вот. Все, начинаю разбирать. Вот получается, колесо я снял. У меня барабан снимается очень просто. Сейчас все просто выдернуть. Если, например, у Рено здесь, чтобы снять барабан, нужно открутить центральную гайку. То есть он держится еще за счет центральной гайки. У меня просто он снимается. Ладно, сейчас сниму барабан, все покажу. Итак, друзья, вот снял барабан. Сразу видим, да? Вот, например. Вот это и есть то самое место. Вот стопора тоже снял. Вот здесь. Вот и смотрим. Вот место, где колодка трется. Отодвигаем в сторону эту колодку. Видим вот здесь тоже. Соответственно, снизу, скорее всего, то же самое будет. Так, сейчас что мы делаем? Берем густую смазку, типа там солидол, литол, вообще что у вас есть, и просто немножечко здесь нанесем. Вот и все. Вот, друзья, видите, здесь я нанес смазку, здесь тоже с этого же края. Все, сейчас надену стопорочки. Вся работа закончилась. Вот так вот буквально за 5 минут можно устранить вот такую неполадку. Итак, друзья, вот вы сами увидели, как все это дело исправляется буквально за 5 минут. И не нужно ездить ни в какой автосервис. Все это можно сделать либо возле гаража, либо во дворе. Кому это видео было полезным, ставим палец вверх. Всем пока, до новых встреч.